проснитесь и пойте, мистер Фриман. Проснитесь и пойте. Нет, я не хочу сказать, что вы спите на работе. Никто не заслуживает отдыха больше вашего. И все усилия мира пропали бы даром, пока, скажем просто, что вас час снова пробил. Нужный человек не в том месте может перевернуть мир. Так проснитесь же, мистер Фриман. Проснитесь, вас снова ждут великие дела. Я не заметил, как ты сел. Ну, вот и конец линии. Добро пожаловать! Добро пожаловать в Сити-17. Сами вы его выбрали или его выбрали за вас, это лучший город из оставшихся. Я такого высокого мнения о Сити-17, что решил разместить свое правительство здесь, Первое предупреждение. в цитадели, столь заботливо предоставленной нашими покровителями. Я горжусь тем, что называю Сити-17 своим домом. Итак, собираетесь ли вы остаться здесь? Или же вас ждут неизвестные дали? Добро пожаловать в Сити-17. Здесь безопасно. Последнее предупреждение. Второе предупреждение. Убирайте его. Эй, поосторожнее! Добро пожаловать! Добро пожаловать в Сити-17. Сами вы его выбрали или его выбрали за вас. Это лучший город из оставшихся. Я такого высокого мнения о Сити-17, что решил разместить свое правительство здесь, в цитадели, столь заботливо предоставленной нашими покровителями. Я горжусь тем, что называю Сити-17 своим домом. Итак, собираетесь ли вы остаться здесь? Или же вас ждут неизвестные дали? Добро пожаловать в Сити-17. Здесь безопасно. Двигай. Продолжаем. Первое предупреждение. Отойти. Немедленно. Задержусь 214 код 4. Право отойти. Добро пожаловать! Стоять. Добро пожаловать в Сити-17. Сами вы его выбрали или его выбрали за вас. Это лучший город из оставшихся. Я такого высокого мнения о Сити-17, что решил разместить свое правительство здесь. Это какая-то ошибка. У меня обычный миграционный билет, как у всех. Возможно, нарушение порядка. Третья помощь нужна. Нет, сам справлюсь. Я уж поболтаю с ним наедине. Кстати, Я должен тебе пиво. Гордон, это я, Барни из Черной Мезы. Прости, что напугал. Я разыгрывал представление перед камерами. Я работаю на ГО для прикрытия. Надо побыстрее, а то возникнут подозрения. Я же никогда не выполню норму избиений. Да, парни, в чем дело? Я занят важной проверкой.
Извини, док, но посмотри-ка, кто здесь. Боже мой, Гордон Фриман! Как неожиданно! Я тоже не ожидал, док. Он чуть не сел на экспресс до Нового проспект. Ну, Барни, и что ты предлагаешь? Я думаю. Тут где-то была Алекс. Может, она придумает, как его сюда доставить. Если он будет держаться подальше от постов, все будет в порядке. Слушай, мне надо идти. Мы и так сильно рискуем. Гордон, рад тебя видеть. Ладно, Гордон. Тебе придется идти до лаборатории доктора Кляйнера самому. О, черт. Этого я и боялся. Давай сюда, Гордон, пока ты меня не засветил. Гордон, нечего здесь время терять. Давай вперед. Поставь ящик, чтобы выбраться через окно. И иди на площадь. Я тебя позже найду. Позвольте мне Подними эту банку. зачитать письмо, которое я получил. Уважаемый доктор Бри, Подозреваемый готов к исправлению правосудия. наш цикл размножения. Искренне ваш, обеспокоенный гражданин. Спасибо за письмо, гражданин. Конечно, ваш вопрос касается основных биологических потребностей, надежд и страхов за будущее вида. Я чувствую и несколько невысказанных вопросов. Знают ли наши покровители, что для нас лучше? Что дает им право принимать такие решения за человечество? Отключат ли они когда-нибудь поле подавления и позволят ли нам размножаться? Следите за показаниями на радаре. Позвольте мне изложить сомнения, лежащие в основе вашего беспокойства. Сначала давайте рассмотрим тот факт, что впервые в истории мы стоим на пороге бессмертия. Позвольте мне зачитать письмо, которое я получил. Уважаемый доктор Бри, почему Альянс подавляет наш цикл? Стоять, чувствую приготовление. Уходи. Спасибо за письмо, гражданин. Конечно, ваш вопрос касается основных биологических потребностей, надежд и страхов за будущее вида. Я чувствую и несколько невысказанных вопросов. Легавый. Знают ли наши покровители, что для нас лучше? Что дает им право принимать такие решения за человечество? Отключат ли они когда-нибудь поле подавления? Позволят ли нам размножаться? Погляди на них там внизу. Я же говорила, мы следующие. Разрешить сомнения. Сначала рассмотрим тот факт, что впервые в истории Довольно. мы стоим на Вот и наши дела. бессмертия. Этот факт Этого достаточно. далеко идущие выводы. Он требует полного пересмотра наших генетических Эй, а ну брось! требует планирования
психологическими установками. В такое время необходимо, может быть, напомнить себе, что наш истинный враг — это инстинкт. Инстинкты воспитывали нас, когда мы только становились, предупреждали нас и оберегали нас в те тяжелые годы, когда мы делали первые орудия. Вниманию жителей. Замечено отклонение численности. Сотрудничество с отрядом ГО награждается полным пищевым рационом. Сюда! Быстро на крышу! Нельзя терять ни минуты! Помоги! Граждане, отказ в сотрудничестве будет наказан выделением в жилое пространство. Внимание! Баталия – потенциальный источник вреда обществу. Давай сюда, быстро! Содействовать. Новое движение, пульс, самовыражение, молодежное течение, достойно уважения. Сделай то, что хочешь, будь самим собой. Мир уличного спорта, окунись головой. Паркур, новое движение, пульс, самовыражение, молодежное течение, достойно уважения. Сделай то, что хочешь, будь самим собой. Мир уличного спорта. Новое движение, пульс, самовыражение, молодежное течение, достойно уважения. Сделай то, что хочешь, будь самим собой. Мир уличного спорта, окунись головой. Полагаю, ты Фриман? Внимание! Неопознанное... Нам надо спешить. Комбайнов может и трудно раскачать, но если уж это сделать, лучше им на глаза не попадаться. Доктор Кляйнер сказал, что ты пойдешь этой дорогой. Кажется, он не подумал о том, что у тебя нет карты. Я Алекс Венс. Мой отец работал с тобой в Черной Месе. Хотя я уверена, что ты меня не помнишь. Да, не разговорчив. Помнишь его по Черной Месе? Старого администратора? Только не упоминай имя доктора Брина при отце. Сюда. Забавно, что ты появился именно сегодня.